Здравствуйте, уважаемые канала Мастер Тв. Сегодня разговор пойдет о газовых форсунках, а именно калибровке, то есть выставляет при помощи индикатора часового типа зазор подъема клапана. Поскольку из опыта работы с этими форсунками в принципе форсунки это бюджетный вариант, но их можно отремонтировать, их можно настроить. Заменить резиночки или комплект, которые можно взять, например, либо резинки, либо пружинки, либо штоки. То есть все в принципе можно найти и заменить. Но для того, чтобы настроить ход, нужно микрометр часового типа, форсунки, ну и сделать переходник, чем мы и займемся. Для э, того чтобы сюда крутить вот так вот индикатор я нашел подходящий вариант это клапан клапан на карбюратор Solex на поплавковую камеру там такая же немножечко слабее менее менее полная но Резьба сюда подходит, закручивается. Сейчас найду этот клапан, разберу и продолжим. Из старого клапана карбюратора Solex вытащил такой вот штуцер и цену латунь. Вот так вот. На еще один вариант по диаметру, чтобы заходил микрометр. Сейчас в этом месте опаяю. И можно будет заворачивать и регулировать, настраивать зазор. Посмотрим. Ну вот так получилось. Припаял. Теперь можно это все снимать. Сейчас зажму плоскоупцами и сниму. Ну вот такой вид имеет переходник, сверло использовали для того, чтобы сделать соосность. Ну теперь можно пробовать одевать. и зажать бахомутом, сейчас подберу, чтобы шток выходил. Ну вот последний достающий компонент очень тяжело было найти в принципе по резьбе подходит от спицы с велосипеда но вот нашли винтик с такой же резьбой намотал с краешку скотч чтобы максимально использовать потому что он заходит глубоко сейчас закручу соберу все вместе и попробуем оттестировать настроить толстунку ну вот, полностью инструмент для настройки готов. Все входит. Берем полосунки, заворачиваем. Ну вот так это выглядит на полосочной рампе. Значит, если не знаю, видно нет, то вошло на 2,5 миллиметра шток. То есть для того, чтобы замерить нужно максимум 0,7 завод требует. То есть мы вошли штоком гораздо глубже и все параметры нам будут видны. Пользуясь компьютерным блоком питания, подключился к 5 вольтовой линии красный проводок. Вот такую галогеночку. Это будет у нас один провод. А второй сейчас подсоединю к форсунке и буду касаться корпуса блока питания, там как раз будет минус. То есть, почему 5 вольт? Поскольку галогенка довольно-таки мощная, если бы это была более слабая лампочка, то может быть и 12 вольт. Ну, померил я э вот кратковременно то открытие клапана идентичное, что от 12 вольт, что от 5. Не вижу смысла давать больше напряжения, открывается столько же, чтобы не испортить форсунку, я думаю, будет достаточно. Замеряем ход, все выставлено по нулям. Вот так коснулся. Все вроде бы по нулям. оставляю индикатор по нулям. И пробую подавать напряжение. Как видно, заводом, поскольку еще никто не регулировал, меньше чем 0,4 ход. Смотрите, форсунка нормально себя ведет, щелкает от 5 вольт. Лампочка даже не загорается. Для того, чтобы настроить, берем шестиранник и капли подкручиваем. Еще немножечко. Четко полмиллиметра. Максимум, кажется, 0,7. То есть полмиллиметра вполне приемлемо то вот таким образом все остальные форсунки можно настроить и быть уверен, что 100% каждая форсунка подает ту определенную порцию равномерно, каждая индивидуально. Ну вот, такое вот коротенькое видео. Всего доброго. До свидания. До встречи, встречи на канале Мастер-ТВ.